Эпиграф. Они любили друг друга, но ни один не желал признаться в этом другому. Гейне. Они любили друг друга так долго и нежно, с тоскою глубокой и страстью безумно мятежной, но как враги избегали признания и встречи, и были пусты и хладны их краткие речи. Они расстались в безмолвном и гордом страдании, и милый образ во сне лишь порою видали. И смерть пришла, наступила за гробом свидание, но в мире новом друг друга они не узнали.